Fortis. Se Leovio Cascus. Ребёнок, будучи, когда высок, звучал орган в старинной церкви нашей. Я слушал и заслушивался слез невольные и сладкие текли. Отверг я рано праздные забавы, науки, чуждые музыки. Были постыдны, упрямо и надменно от них отрекся и предался одной музыке. Труден первый шаг, искушен первый путь. Преодолел я раннее зло, ремесло поставил. Подножил искусство. Я сделался ремесленник. Перстам придал послушную сухую верность и верность у звуки умертвив музыку. Я разъел, как труп. Поверил я аурную гармонию. Тогда уже дерзнул в науке искушение предаться творческой мечте. Я стал творить, но в тишине, но в тайне, не смея помышлять еще о славе. Нередко просидев в безмолвной келье 2-3 дня, позабыв и сон, и пищу, вкусив восторг и слез вдохновения, я шок. Мой труд и голос. Как мысль моя и звуки мной рожден. Была с легким дымом исчезая. Когда великий Глюк явился и открыл нам новые тайны, глубокие, пленительные тайны, не бросил ли я все, что прежде знал, что так любил, чему так жарко верил, и не пошел ли бодро вслед за ним, безропотно, как тот, кто заблуждался и встречен послан в сторону нему. Усиленным, напряженным постоянством я, наконец, в искусстве безграничном достигну степени высокой. Слава мне улыбнулась. Я в сердцах людей нашел созвучие своим созданием. Я счастлив был. Я наслаждался миром, своим трудом, успехом, славой, также трудами и успехами друзей, товарищей моих в искусстве дивных. Нет, никогда
парижан не жаль. Да, услышал в первый раз я Ифигений начальный звук. Кто скажет, чтоб Сальери горный был когда-нибудь завистником презренным? Змеем, людьми растоптанным, в жиле песок и пыль сущую бессильно. Никто, а ныне, я ныне солистник! Я завидую глубоко, мучительно завидую, о небо! Где ж правота, когда священный дар, когда бессмертный гений не в награду самоотвержения, трудов, усердия, молений послан, а озаряешь голову безумца, гуляки красного. О, Мозарт! Мозарт! А я, уютный, а мне хотелось тебя лишать шутки угостить. Мацов, она что-нибудь.